Эй, Сегодня мы вручили иллюстрационную карту суде Галенкина. У этого человека один автопарк стоит более 2 миллионов гривен. Он присматривает за тещей пенсионеркой которая покупает своей дочке квартиру в Киеве, при этом получая минимальную пенсию. Мы считаем это недопустимым. Мирный пикет, да? Дуже велика просьба до вас будет. Э, стосовно... Уже э, никаких ничего не будет Ребят, дуже велика Вы сами понимаете, что какие у нас на данный час стан в Украине, да, что происходит. Ну, не мне вам рассказывают. Я решил присоединиться, потому что в нашей стране сейчас тяжелые времена, идет война, а такие судьи, как этот, Человек. Они только позорят вообще всю судебную систему. Посмотрите, как они живут. Это ну, в данное время так жить красиво. Обычно судья не может себе позволить. Человек просто зарабатывает нелегально. Мы хотим с этим бороться, и мы будем с этим бороться. Мы не хотим, чтобы в нашей стране были такие люди. Мы хотим жить в правильной, целеустремленной стране, которая движется вперед. А эти люди настасят только назад. Они не дают новых глотков воздуха этой стране. Они живут старыми временами, они зарабатывают, как можно сказать, воровством, взяточничеством. Это неправильно. Мы не хотим так жить. Мы хотим с этим бороться. Это только начало, и пусть они все понимают, что мы будем продолжать. Все, кто будет брать взятки, все, кто будет так роскошно жить при небольших зарплатах, они все будут наказаны. Рано или поздно это время придет. Это одна из последних акций мирных против таких людей, как данный судья, который берет взятки и в декларациях там пишет свои миллионы, что он достаточно хорошо зарабатывает. У нас идет война, а такие люди строят себе церкви и живут в них. Такого не может быть. Должна происходить люстрация. Не просто так Майдан поебал и наши парни, которые сейчас воюют. На этом наше мероприятие сегодня оканчивается. Уходим. Но если его не будут люстрировать, мы не отвечаем за наши поступки в подальше. Слава Украине! Слава! Слава Найтс! Смайлива! Украина! Украина!